Девушки, а вы тоже перед близостью каждый раз бежите в ванную, как на санобработку? Слишком частое подмывание мылом и другими средствами гигиены – одна из причин зуда, сухости и кандидоза. Но про это почти никто не говорит. А между тем, у многих душ перед близостью – это обязательный ритуал. Да, это хорошая привычка освежиться перед этим, но важно не переборщить. Одна моя пациентка призналась: если я там все себе тщательно не вымою, чувствую себя грязной. А потом она жалуется на раздражение, воспаление, сухость. Да потому что трет себя до скрипа. С мылом по нескольку раз в день. Интимная зона не кастрюля, ее не надо натирать. Там свой баланс, и его легко нарушить. Но если ты все равно переживаешь за запах, можно слегка подмыться снаружи. Без фанатизма, теплой водой, без гелей. Важно не переусердствовать. А некоторые девушки идут еще дальше. Делают спринцевание, клизмы перед близостью. Они думают, что так будет чище и не будет запаха. Интимная зона не любит чрезмерной чистоты. Иногда после душа до скрипа появляется зуд, раздражение, сбой микрофлоры. Если ты здорова и уверена в себе, у тебя нет запаха, жалоб и у тебя постоянный партнер, страшного ничего не случится, если вы не примете душ перед близостью. Чисто – это не когда все щипит от мыла. Чисто – это когда телу свободно, спокойно и комфортно. А вы тоже моетесь до скрипа, чтобы не переживать, а вдруг пахнет?